спи, братец. А что это было? Такое яркое-яркое. Такое теплое-теплое. Да спи, спи. Пришла полярная ночь. Пришло наше время. Погляди. Пусть себе отсыпается, пока маленькой. А нам пора за дело приниматься. Сковородки ледяные, вы пеките не блины, а снежинки кружевные. Самой снежной белизны. Пусть посыплются из тучи на дворы и на дома стаи звездочек летучих. Чтоб скорей пришла зима, чтоб скорей пришла зима. Ну что же, полдела сделано, а главное впереди. Шумят, шумят ветры, просятся на свободу. Так выпустим их поскорее. Ветры славные, ветры буйные, летите по белому свету, несите туманы и слякоть, несите мороз и стужу, укройте землю снегами. На белом свете. Несите нас по синему морю, по ясному небу. Летите.
мне снишься? Нет. А кто ты? Я этот самый, такой большой-большой, такой сильный. Ну, угадал, кто я? Ты слон. Да нет. Ну, если бы я был слоном, я бы так сразу и сказал. Я слон. Ну, кто же ты? Ну, этот, такой зубастый. Такой сердитый. И еще я рычать умею. Ой, ты тигр. Очень надо. А кто ты? Я медведь. Вот. Вот здорово. Давай, медведь, мы с тобой немножко поиграем. Побегаем. Если это сковородки, то на них можно печь. Правильно. А что теперь делать? Надо петь волшебную песенку. Братцы-морозцы что-то тут поют про... Сковородки ледяные, выпеките. Все подряд, апельсины золотые. Пастилу и шоколад, пусть посыпятся из тучи на поля и на дворы. Стаи пряников летучих, стаи бубликов летучих, стаи кроликов летучих, мишки, бусы и шары. Смотри-ка, Получается. печется, выходит, еще как выходит. Что-то их уж очень много. Хорошо бы их кому-нибудь подарить. Вот если бы устроить какой-нибудь праздник. И мы бы все игрушки всем тогда подарили. Всем-всем! А тут это у вас чего? Чего это у вас тут? Хрустальные ларцы. Только братья-морозцы не разрешают мне их трогать. Почему не разрешают? Не знаю. Ларцы как ларцы. Пустые. А этот вот заперт. А почему? Почему это он заперт, а? Давай его откроем. А где же ключ? Не знаю. Ой, ладно. Мы сейчас его найдем. Вот нюхай, как я. Вот так. Ну как? Ничем не пахнет. Попробуй еще раз. У меня ничего не получается. Попробуй ты сам. Ладно. Подожди. Нашел? Ой,
Можно попробовать? Попробуй. О, нашел! Можно? А как же ключ? Найдем обязательно. Сладкое знаешь, как обостряет нюх? Не слишком ли ты обостряешь свой нюх? Ничего. Ой! Музыка. Музыка. Слыхал? Слыхал. Значит, все-таки начался праздник, и все получили подарки. И разнес-то их наш ветер. Значит, это был новогодний ветер. Самый веселый, самый озорной. Самый добрый ветер на белом свете. Вот оказывается, как наступает Новый год.